Как быстро вылечить кашель? Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня поговорим о кашле. Почему он возникает, какие бывают его виды и самое главное, как быстро и правильно его лечить. Давайте разбираться. Что такое кашель и какие он бывает? Итак, кашель – это защитная реакция нашего организма. Он бывает двух видов. Сухой кашель. Это когда вы кашляете, но ничего не выходит, и создается ощущение першения в горле. Влажный кашель. Здесь уже выделяется мокрота, которая помогает очищать дыхательные пути. В большинстве случаев кашель начинается с вирусной инфекции. Сначала поражаются верхние дыхательные пути, затем инфекция может опуститься ниже, в трахею, бронхи и даже легкие. Как лечить сухой кашель? Сухой кашель вызывает раздражение слизистой глотки. Что можно сделать? Снять раздражение. Используйте леденцы с анестетиком или специальные препараты, например, лебексин. Они помогут успокоить горло. Ингаляции. Вдыхание теплого влажного воздуха помогает снять воспаление. Особенно это важно, если поражены голосовые связки. Увлажняйте воздух. Сухой воздух усиливает кашель. Используйте увлажнители или просто развешивайте влажные ткани. Когда кашель становится влажным. Если инфекция дошла до трахеи, важно перевести сухой кашель в продуктивный. Для этого используем отхаркивающие препараты, такие как АЦЦ, бромгексин, мукалтин. Обильное питье. Это может быть вода, чай или компот. Главное – пить больше, чтобы разжижать мокроту. Помните, жидкости должно быть много, а одежда не должна сковывать тело. Дышать легче, когда вы не перегреваетесь. Опасные симптомы, когда обращаться к врачу. Обязательно обратитесь к врачу, если появилась зеленая мокрота, это признак бактериальной инфекции. Повторно поднялась температура. Чувствуете боль в грудной клетке, появилась одышка. Важно также измерить сатурацию, уровень кислорода в крови. Если она ниже 92%, нужно срочно обратиться за медицинской помощью. Другие причины кашля. Не забывайте, кашель может быть не только из-за инфекции. Аллергия. Кашель возникает при контакте с аллергеном, пыль, животные, химия. Сердечные заболевания. У пожилых людей или пациентов с сердечной недостаточностью может накапливаться жидкость в легких. Если кашель сопровождается отеками на ногах, обязательно обратитесь к кардиологу. Подведем итоги. Чтобы быстро справиться с кашлем. Подавляйте сухой кашель, если он поверхностный. Переводите его во влажный, если инфекция опустилась ниже. Увлажняйте воздух в помещении. Пейте больше жидкости. И главное, обращайтесь к врачу при тревожных симптомах. Спасибо, что посмотрели это видео. Делитесь им с друзьями, чтобы они тоже знали, как бороться с кашлем. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и, конечно, будьте здоровы!